После замены колодок 2500. Вот проехал только. Что-то застучали у меня тормоза. Буду все-таки смазывать вот эти направляющие суппорта. Откручиваю вот тут. Головка на 13. Вот тут направляющую. И вот тут. Чтобы ее открутить, надо еще вот тут держать. Тут 16. Накидной ключ на 16 нужен. У меня нет, я вот такой разводной буду использовать. Так, открутил. Здесь. Не снимается. Чуть-чуть вот этот цилиндр поршня. Ой. Поршень тормозного цилиндра чуть-чуть надо вогнуть. Вдавить. Открутим крышку бачка тормозной жидкости, чтобы вдавить поршень. И все, отверткой сейчас чуть-чуть и пойдет. Так, ну вот, суппорт этот снял. И остается вот колодки, направляющие. Все, направляющую эту резинку вот сейчас вот снять. И достается тогда направляющая. Вот резинку, получается, с этого паза снял. Все, и направляющая достается. Ну, смазки тут хватает. Так, ну резинка целая. Сейчас направляющую только еще чуть-чуть смажу. Колодки достал, снял. Сейчас вот эти вот резинки сниму, чтобы их зачистить. Ой, не резинки, а металлические скобы, по которым вот ходит сама колодка. Вот она, снял. И вот тут вот получается колодка вот ходит, и там чисто должно быть. Сейчас наждачкой зачищу. Одну и вторую потом тоже вот сниму. Вот еще одну. Ну вот, зачистил. Тут тоже вот. Угу. Направляющие тоже добавил смазки туда. Резинки целые. Оставляю те же. Менял колодки, когда поломал эти возвратные пружины, которые отводят колодки от диска. Поубирал их, но сейчас буду ставить обратно. Стоит одна штука 5 рублей, ну то есть $1,5. Вот одну поставил. Тут дырочки в колодках. Вставил раз, вставил два. Сейчас нижнюю поставлю. Все, одеваем суппорт обратно. Вот, все, одел их. Суппорт тоже затянул, одел. Слева готово, а справа там то же самое.